Так, стиральная машина LG. Значит, периодически то включалась, то не включалась с кнопки пуск. Еще хозяйка заметила, что включается, если вверх ногами воткнуть розетку, вилку в розетку. Значит, что еще? Выбивала автомат. Значит, что было сделано? Заменен тен был, и в последнюю работу она перестала, перед последней, после последней стирки она перестала вообще включаться электронный модуль. Пришлось ремонтировать электронный модуль тоже.